Как раз сам видеоролик говорит о том, что мы делаем очень большое количество и самых разных активностей. И, конечно, вот Сену-Тенгри – это соседнее направление. Но сегодня мы с вами находимся, так скажем, в реальности проекта Сену-Гыр, Сену-Дом. И вот я хотел бы пригласить на сцену Татьяну Анатольевну Баранову, которую только что показывали в видео, рассказать, собственно, о тех активностях, которые сейчас, наверное, будут самыми логичными, уместными. Речь идет о работе с наследием, хранящимся в богатейших фондах Национального музея. Татьяна Анатольевна, про видеоподкасты нам можно рассказать? Спасибо. Спасибо. Здравствуйте. Дима достаточно много сказал. В общем-то, хочу сказать, что действительно уникально, что проект Сену-Гыр начался и поддерживается ВБР именно в рамках строительства двух наших суперобъектов, как новый национальный музей и Национальный театр танца «Байкал». И вот самая главная задача, которая стояла перед нами всеми, социокультурного проекта, то есть это вовлечение жителей города, ну, может быть, возьмем шире, республики, в то, что мы называем новое освоение как бы нового пространства. Да? Вот Сену-Гыр, «Здравствуй, дом», это от того, что, ну, как бы, может, перекрутить, да? «Здравствуй, дом», «Здравствуй, новое здание», новый дом и для музея, и для театра. И понятно, что, разговаривая, работая с командой Хэп-Хаба, мы изначально понимали, что нам нужно как-то вот сформировать всю вот эту палитру каких-то мероприятий так, чтобы это было, первое, интересно, а второе, чтобы оно так или иначе касалось, собственно, ну, там, музея, театра и так далее. Да? И нам, вот, поверьте, было очень сложно, потому что мы, наверное, все-таки, я думаю, да, мы привыкли сидеть в узком домике, в узких рамках. Мы делаем выставки, мы храним. Музей – это что-то там типа пыльного сундука бабушкиного, из которого там временно что-то мы достаем и так далее. И надо было нам выйти за рамки и понять, а вообще для чего музей? Что он хочет сказать сегодня современному зрителю, молодежи, что он хочет получить от этого, от музея. И вот уличные выставки – это формат, который достаточно такой популярный. И вот конструкции, которые вы видели на площади Революции стоят, вот как раз они музейные, и там мы периодически ставим, в том числе с Хэп-Хабом, очень интересные проекты. В частности, мандала гармония, архитектура буддийская. Долгое время была эта выставка. Сейчас мы готовим артефакты из музея истории. Ну вот, и, конечно, поскольку музей состоит из разных таких вот разных музеев, и чтобы все поняли, что это художественная история и природа, мы думали и придумали вот проект, который называется там, ну, условно, подкасты, интервью. Вот, поэтому вот такой первый подкаст, я думаю, кто-то видел, а кто не видел. С вашего позволения немножко проанонсирую, о чем писала вот Маша в сетях. Да? Это подкаст, который мы сделали в ноябре, и это интервью со самым знаменитым художником нашим, после Дашином такого, вообще, наверное, круче Даши, да, или что ли, я не буду сравнивать, но Зрикто Доржиев, которого все знают и любят, и беседовать с ним, честно говоря, было приятно, интересно, и для меня, как интервьюера, Зрикто открылся совершенно по-особому, он как-то... Вот прям он был очень трепетен, мне кажется, да, и он очень такой был открытый, рассказал о каких-то своих таких любимых работах музея, художниках, о том, что он хочет пожелать будущему и так далее. И вот поскольку мы сегодня здесь находимся на лекции
Николая Владимировича Церемпилова, доктора наук, профессора из университета Астана. Мне очень приятно, потому что Николай Владимирович, вот мы сейчас записали еще один подкаст, это так уже преданонс. Вот, будет, как только увидите рекламу в сетях, вы можете обязательно послушать, посмотреть, потому что нам с Николаем Владимировичем было интересно разговаривать, поскольку Николай Владимирович, он знаток буддизма, историк, и его взгляд на музей вот для меня был лично интересен. Я надеюсь, что он будет интересен и для вас. Так что мне тоже интересно послушать вашу лекцию. Спасибо. Спасибо большое, Татьяна Анатольевна. Ну, я думаю, что у нас уже набралась вся площадка, 7:01 не ждут. Я думаю, мы можем сейчас уже начинать лекцию, но буквально еще пару слов добавлю к словам Татьяны Анатольевны. Идея видеоподкаста, которая вот первая серия была записана в ноябре с художником Зерикто, и художник Зерикто рассказывал про фонды художественного музея Сампилова. Николай Владимирович, вот буквально сейчас уже идет монтаж второй серии этого большого видеоинтервью, и это будет уже рассказ о наследии, хранящемся в фондах Музея истории. Нас еще ждет увлекательный рассказ о Музее природы, но мы пока не будем раскрывать, оставим в секрете, кто будет третьим героем нашей третьей серии. Но все эти активности, все лекции и все интервью, они посвящены только одному, тому, чтобы мы с вами понимали, насколько мы живем в очень богатом не только природой, но и культурно-историческими традициями, историей, артефактами. Мы живем в очень богатом регионе, и это точно стоит воспринимать как наше с вами естественное уникальное преимущество. Но я хочу лично от себя, от команды, проекта и от нашего центра поблагодарить Николая Владимировича, во-первых, его пригласить на сцену, во-вторых, поблагодарить за возможность приехать к нам специально, рассказать и эту лекцию, и сделать видеоподкаст. В общем, я передаю микрофон. Спасибо, Дима. Ну, я в свою очередь хотел бы также поблагодарить Татьяну Анатольевну и Дмитрия Айдоповича за то, что пригласили меня в Улан-Удэ и дали шанс приехать сюда в то время, когда обычно я сюда не могу вырваться. Уже 10-й год я работаю в Астане, в Казахстане, в Назарбаев университете. И сейчас просто очень горячая пора, студенты сдают весенние экзамены. Но вот благодаря оформленной командировке я здесь с вами. И в первую очередь хочу всех вас поздравить с недавно наступившим праздником, Сагалганом, праздником Нового года, Саган Харн Амрмынды. И мы вот накануне приезда подумали, что будет интересно для широкой публики, и решили, почему бы не поговорить о Сагалгане. Я хотел бы сразу сказать, что я не специалист по праздничной культуре. Есть люди, которые в этом специализируются. Это, как правило, культурные антропологи, они занимаются повседневностью, в том числе и праздничной повседневностью, да, спецификой разных праздников и так далее. Я не специалист, но мне показалось, что здесь будет интересен взгляд историка и буддолога на этот праздник, потому что у этого праздника, по всей видимости, очень длинная история, и он чрезвычайно тесно связан с буддизмом. С некоторых пор, не всегда был связан, но вот с некоторых пор он с буддизмом связан. И начать я хочу с такого, так сказать, лирического выступления, это такой хук, да, с которого как бы хорошо начинать лекцию. Что если я вам скажу, что перед каждым Новым годом мы все ждем разгневанную лиловую женщину, которая, и сейчас будет очень такой хоррор, так скажем, которая убила собственного сына, содрала с него шкуру, поселила на своего мула и путешествует по небу. Эта женщина
происходит из далекой страны, вы все знаете, может кто-то там и был. Эта страна называется Шри-Ланка, да? Раньше ее называли Цейлон, сейчас это Шри-Ланка. И вот этот культ небесной девы, как ее монголы любовно называют, Охин-Тенгри, да? Хотя на самом деле у нее другое имя, вы уже, наверное, в основном догадались, как ее зовут по-тибетски. По-тибетски ее зовут Балдын-Лхамо. Балдын-Лхамо — это дословный перевод санскритского Шри-Деви, что значит «великолепная богиня». И вот, значит, действительно была такая история, она вышла замуж за царя, какого-то древнего царя Цейлона, пыталась обратить его в буддизм, безуспешно. Царь оказался очень таким упорствующим тиртхиком. Тиртхи — это такое санскритское слово, относящееся к еретикам, там, врагам буддийского учения. Более того, он воспитал своего сына как противника буддийского учения. Вот отсюда ее, в общем, поступок, когда она полностью разочаровалась в своих попытках, разуверилась в своих попытках обратить свою семью в буддизм, она вот совершила этот устрашающий акт и стала вот такой богиней. Но на самом деле вы понимаете, что это миф, не надо относиться к нему слишком серьезно. Это скорее такое иносказание, метафора, которая связана вот с этим особым таким подкультом защитников, гневных защитников буддизма, да, связано с тантрийской идеологией и так далее. Да, я совсем забыл про слайды. Ну вот, собственно, одно из изображений Балдын-Лхамо, она лилового цвета, вот это вот ее мул, ездовое животное, здесь вот шкура, о которой я говорил, кожа, здесь Шри-Ланка, думаю, не надо вам показывать, где она находится. Да, и тут вот просто обычный такой наш традиционный алтарь, как он выглядит обычно перед тем, как мы встретим Сагалган. Итак, о чем сегодняшняя лекция? Ну, во многом вопросы, которые вы видите на экране, это вопросы, которые у меня всегда вращались в голове, и уверен, что и у вас они, к вам в голову они иногда попадают. Интересно знать, насколько этот праздник древний, сколько ему на самом деле лет, да. Отмечал ли этот праздник Чингисхан, поскольку для нас, для всех монгольских народов Чингисхан имеет такое сакраментальное значение. Нам интересно, да, вообще, связывает ли нас этот праздник с этой фигурой. Есть такое, уверен, что многие из вас слышали о том, что на самом деле монголы праздновали этот праздник еще осенью первоначально, да. Правда это или нет? Если это правда, то зачем и почему его перенесли на конец зимы? Насколько этот праздник буддийский, или он древнее, чем монголы приняли когда-то буддизм? Откуда вот это несовпадение дат, постоянное съезжание дат Сагалгана от года к году? Когда-то, вы заметили, наверное, что когда-то мы его справляем практически одновременно с Поднебесной, да, с китайцами, когда-то нет. Иногда этот праздник точно совпадает с тибетским Лосаром, иногда различие месячное, да, практически в целый месяц бывает. Затем все вы, я уверен, принимали участие в обряде Дугжуба, да, когда сжигают большой костер, сжигают так называемый сор, что это все значит. Почему Сагалган запрещали в советское время? Чем праздник провинился перед советскими властями? Вот об этом я тоже немного поговорю. Ну и в конце, в общем, многих также интересует вопрос, прав ли все-таки пандита Хамбулама, когда предлагает называть праздник Сагалган Сагалха, да? Насколько это верная интерпретация? Ну, я здесь не собираюсь спорить с многомудрым и уважаемым пандитом Хамбуламой, но и хотел бы немножечко прокомментировать, да, с точки зрения, может быть, такого не совсем, конечно, лингвиста-филолога, но человека, который общался на эту тему с лингвистами-филологами. Ну, давайте начнем. Начнем с осенней версии. Да. Правда ли, что монголы справляли Новый год раньше осенью, иногда называют сентябрь, иногда называют начало октября. Вообще вот эту версию, возможно, впервые в 1846 году выдвинул наш всем известный широко наш первый бурятский ученый Доржи Банзаров.
который как раз тогда еще был молодым ученым, только защитил диссертацию кандидата. Я думаю, она приблизительно была равна современной магистерской диссертации. Да? И газета «Казанские ведомости», которая имела специальный раздел там, разных удивительных, любопытных вещей, предложила ему написать статью о монгольском Новом годе. Доржи Банзаров выдвинул свою версию. Он считал, что праздник справляли осенью, и само название Сагалган связано с таким старинным словом сага, творог, потому что в этот день было принято есть творог. Баир Дугаров, наш, опять-таки, тоже широко известный, легендарный бурятский ученый и, в первую очередь, конечно, поэт, Баир Санович Дугаров поддержал идею Доржи Банзарова в целом, хотя не считал, что это правильная этимология названия праздника. Вот. Но по своим соображениям, по своим источникам он тоже подтвердил, что монголы действительно могли праздновать это наступление Нового года осенью. Некоторые предполагают, что Чингисхан перенес дату празднования с осени на раннюю весну, кто-то называет имя Хубилай хана. Однако прямых исторических подтверждений вот этой осенней версии в исторических источниках нет. Это не значит, что она несостоятельна. Но просто как историк, как исследователь, я привык верить источникам, и о том, что монголы справляли этот праздник осенью, вот таких прямых указаний, ну, по моим сведениям, нет. Возможно, я не прав и что-то где-то упустил. Вот. Мне очень нравится концепция, к сожалению, недавно ушедшая из жизни в очень почтенном возрасте французской монголоведки Роберты Амайон. Она писала о том, что у монголов был двухсезонный хозяйственно-обрядовый цикл, что весь год у монголов делился на красную и белую половины, что красная половина, которая начиналась ранней весной точнее, начиналась осенью и заканчивалась ранней весной, эта половина была связана с мясоедением, с такой вот жизненной энергией, с витальностью. В это время монголы активно охотились, в это время было принято исполнять эпос, да, все это вот связано с этим красным цветом. А белая половина начиналась, вот, по всей видимости, в конце зимы, была связана с весной, с молоком, с очищением, с идеей возрождения, с того, чтобы стряхнуть с себя все вот это накопившуюся, так скажем, скверну, да. И это был, в общем, такой постоянный цикличный переход. И вот для вот этого постоянного цикличного перехода, в общем, по сути, это не оставалось места Новому году. То есть зачем нужен Новый год, когда у вас бесконечное время? Да? У вас все время красное переходит в белое, красное переходит в белое. Для чего нужен Новый год? Да? Он, собственно говоря, сама идея Нового года, она связана с таким более линейным временем, хронологическим. Да? Мы каждый раз встречаем наступление Нового года, а тут, значит, этот постоянный цикл. Может быть, это действительно так. И неважно, когда был Новый год, осенью или весной, его вообще просто не было как такового. Просто отмечали смену очередного сезона. Но источники говорят нам о том, что в XIII веке монголы все-таки праздновали наступление именно Нового года. Да, и праздновали они его так, как празднуем мы его сегодня. В XIII веке они его праздновали в конце зимы. То есть Рашид ад-Дин, может быть, кто-то из вас слышал имя этого персидского историка, из работ которого мы очень много узнали вообще об империи Чингисхана. Рашид ад-Дин, который был придворным историком хулагуидов. Хулагуиды, вы знаете, это была такая монгольская чингисидская династия, которая управляла современным Ираном, вокруг которого столько сегодня новостей. Да? И вот эта вот династия хулагуидов, она, кстати говоря, родственна нам, потому что Хулагу был внуком или сыном, я не помню, если кто знает, поправьте, Тулуя, а мы, живущие в восточной части Евразии, мы тулуиды, да, в отличие от
центральноазиатов, у которых правящая династия происходила от старшего сына Чингисхана Джучи. Вот, Рашид ад-Дин, в общем, упоминает о существовании некого монгольского Нового года, который праздновался в конце января. В этот день, по его сведениям, монгольская знать собиралась на Курултае. Я уверен, что вы знаете, что такое Курултай. Да? Это своего рода такой предпарламент монгольский. Он был не всенародным, потому что в нем участвовала только знать, только высшая элита. Но это были очень важные мероприятия, на них, как правило, избирали новых ханов, объявляли войны или какие-то масштабные реформы. Например, Чингисхан, Угадей, Мунке, все эти ханы были провозглашены ханами на зимне-весенних Курултаях. То есть как раз в тот период, когда мы исправляем Сагалхан, и, по всей видимости, их избрание торжественное, да, поднятие на войлоки, так называемое, оно, возможно, приурочивалось к началу Нового года, потому что Новый год — это не просто начало нового сезона, начало нового хозяйственного цикла, это еще и новый политический цикл. Да. Общество обновляется, мы входим в новый цикл с новым ханом, возможно. Да. В этот день, согласно Рашиду ад-Дину, надевали белые одежды, выставляли на всеобщее обозрение туги. Да, вы знаете, у монголов туги выполняли роль штандартов или флагов. И, в общем, вот так вот приблизительно это все праздновалось. Поэтому мы можем с уверенностью говорить о том, что вот Сагалхан, встреча Нового года, это в том числе и как раз то самое общее культурное наследие, которое связывает нас с нашими предками, монголами эпохи Чингисхана. Да, и почему Новый год стали монголы справлять в это время, может быть, раньше? Потому что когда вы учреждаете империю, да, когда вы учреждаете политический порядок, когда вы управляете разными народами, вам уже нужна хронология. Да? Вот это бесконечное цикличное время не подходит для политических режимов. Да? Вам нужно считать года, вам нужно знать, когда пришел к власти тот или иной правитель. То есть очень многое связано с этим летоисчислением. Вот это летоисчисление монголы уже практиковали в XIII веке, а я думаю, что, скорее всего, и раньше. Тут давайте поговорим немного, почему календарь требует постоянных поправок. И вообще, почему неправильно называть календарь, которым мы пользуемся для вычисления даты Сагалхана, неправильно называть лунным. Не нужно использовать этот термин «лунный календарь», потому что календарь наш не лунный, он лунно-солнечный, это очень важная поправка. Дело в том, что Луна вообще очень удобный инструмент для измерения времени. Да? Она всегда, в общем, на небе, особенно в наших широтах, где очень много ясных дней, мы можем Луну видеть постоянно. Вы на днях видели лунное затмение, я уверен, да? Его было очень хорошо видно. Вчера началось полнолуние, да? Оно еще сегодня даже продолжается. И мы все это можем видеть. Мы потом будем видеть, как Луна начинает стареть, как она превращается в букву «С». Да? Отсюда, так мы понимаем, что она старая. Да? А потом она начинает расти. И вот этот полный цикл Луна производит примерно за месяц. Вот это само слово «месяц», да, и то, как оно используется в разных культурах, оно практически всегда одно и то же слово используется для временного промежутка месяца и для вот этого небесного тела. Но проблема в том, что в лунном месяце 29,5 дней, да, а не 30 дней, как, может быть, нам бы хотелось для круглого счета. И за год, если руководствоваться только Луной, наблюдением за Луной, за год набегает разница в 11 дней. Если так будет дальше продолжаться, то скоро эта разница станет настолько великой, что у нас зима и лето поменяются местами. Так, кстати говоря, происходит с мусульманским календарем, хиджрой. Я живу в Казахстане, поэтому немного об этом знаю. Дело в том, что мусульманский календарь не имеет поправок, то есть он целиком полностью базируется на лунном цикле. Из-за этого он все время ползет. Я когда приехал в Казахстан в 2016 году, священный месяц Рамадан пришелся на май. А в этом году он пришелся на февраль, то есть за 10 лет он переполз вот до февраля, и вот так он постоянно ползет.
То есть он вот в священный месяц Рамадан, вы знаете, правоверные мусульмане держат пост, уразу. И вот эта ураза, она постоянно вот движется, ее держат и весной, старожилы, люди старшего возраста ее уже пост держали и весной, и осенью, и зимой, и летом, да, то есть поскольку это беспоправочный, чисто лунный календарь. Вот. Но та календарная система, которая используется нами, она лунно-солнечная. То есть для того, чтобы Цагал не сползал, не уползал далеко, Зурхайши или астрономы, да, постоянно поправляют, как бы возвращают уползающую дату, да, в такое окно. И вот это окно, оно в промежутке между концом января и началом марта. Да, он обычно не уползает никуда дальше этого. А внутри этого окна он может двигаться туда или сюда. Поправки эти осуществляются путем вставления в год дополнительных так называемых високосных дней или даже месяцев, да, в зависимости от календарной системы. Наш календарь своими корнями изначально, нет, я неправильно выразился, наверное, так скажем, календарь древних монголов, да, своими корнями уходит в китайскую систему исчисления времени. Вот этот китайский лунно-солнечный календарь еще в VII веке заимствовали уйгуры, это такой очень просвещенный тюркский народ, который очень много дал монголам. Вы даже не представляете, как много в нашем языке уйгуризмов, да, слов, которые мы восприняли из уйгурского языка вместе с другими элементами культуры. И вот монголы также, по всей видимости, вот во времена Рашида ад-Дина использовали вот этот немного модифицированный уйгуро-китайский календарь до реформы Хубилая. Вот о реформе Хубилая я вам расскажу чуть попозже. Ну, прямо сейчас расскажу. То есть. Ну, вы знаете, кто такой Хубилай-хан, очень известный, великий хан, внук Чингисхана, который завоевал, сын Тулуя, кстати, поэтому он ближе к нам, да. Еще раз повторю, что мы очень близки к тулуидам, они нами правили, у кого-то даже, может быть, кровь тулуидов. Тулуй — это младший сын Чингисхана. И вот, значит, Хубилай известен тем, что он завершил дело завоевания всего континентального Китая, да, даже пытался завоевать Японию, да, у него не получилось, правда, но, в общем, Восточную Азию он привел к подчинению. И вот, значит, приведя к подчинению Китай, он решил в 1282 году реформировать календарь. Для этого он созвал целый ученый комитет. К тому времени монгольская империя глобализировалась, она стала настолько мощной, настолько многонациональной, что могла использовать интеллектуальные ресурсы разных народов. И вот он собрал комитет, в который вошли персы и китайцы. У обоих очень развиты астрономические знания. И они разработали лунно-солнечный календарь, который был настолько точен, что только на 24 секунды отличается от современного григорианского календаря, который возникнет намного, через несколько сотен лет только. Да? Для этого в империи была учреждена сеть из 27 астрономических обсерваторий. Самая северная находилась в районе Енисея, где-то на территории России или Северной Монголии. И вот календарь Хубилая, в общем, и был тем самым календарем, который утвердил конец зимы уже официально началом года. Да? Хотя монголы и до этого праздновали его, значит, в конце зимы, но вот Хубилай сделал это празднование официальным, издал специальный рескрипт для этого. Ну, Цагал существовал задолго до обращения монголов в буддизм, как вы теперь понимаете, да? Потому что Чингисхан не был буддистом. Да? Буддистом стал Хубилай-хан, он официально принял буддизм, да, и даже создал такую государственную систему патронирования тибетского буддизма. И поскольку тибетский буддизм при Хубилае стал государственной идеологией монгольской юаньской империи, то и вот эта календарная реформа и традиция праздновать наступление Нового года в конце зимы, она тоже стала официальной для всего Китая. Поэтому китайцы, собственно говоря, сегодня тоже справляют Новый год примерно в это время. Хотя говорят, что в Древнем Китае Новый год справляли в декабре, в день зимнего равноденствия, солнцестояния. Да?
Вот, но постепенно вместе со всеми этими процессами новогодний праздник приобрел буддийское содержание. Мы об этом еще поговорим. Это, кстати, Пакба Лама, это один из величайших тибетских деятелей, которые сотрудничали с Хубилай ханом и вместе с ним создавали вот этот государственный буддийский симбиоз в Юаньской империи. Теперь мне хочется рассказать немного о древнекитайском календаре и о индийском календаре Калачакры. Почему мне об этом хочется рассказать? Потому что современный монгольский Зурхай, он как бы стоит на двух этих столпах. Одной ногой на китайском календаре, другой ногой на системе Калачакры. И обе системы очень сложные, но я постараюсь популярно рассказать какие-то очень такие базовые вещи. Древнекитайский календарь вообще чрезвычайно древний. Да? 3000 лет до нашей эры, это еще неолитическое время в Бурятии. Да? Например, в Китае создается только первая династия. Да? И вот уже тогда китайцы разрабатывают собственную астрономическую науку. Она лунно-солнечная, да, то есть учитывается движение Луны с поправками на Солнце. Вот, но мы знаем про китайский календарь в первую очередь благодаря его зодиаку, да, благодаря вот этому 12-ричному циклу животных, по которому мы определяем характер года. Но это еще не все. Помимо животных в китайском календаре большое значение играют стихии. Да? Земля, огонь, воздух, металл, да, дерево, 5 стихий. И два принципа инь и ян, о которых вы наверняка слышали, это один принцип женский, другой принцип мужской, поэтому все года также подразделяются на женский, мужской, они прям чередуются. Женский год, мужской год, женский, мужской и так далее. И вот благодаря вот этому сплетению, кстати, еще я забыл про цвета, да, но цвета они связаны со стихиями. А, кстати говоря, инь-ян связан с животными. То есть, например, вот нынче год лошади, а год лошади не бывает женским, он всегда бывает только мужским. А, например, год зайца всегда бывает только женским. Все года разделяются таким образом. И вот благодаря вот этой сочетанию этих, так сказать, индикаторов, да, мы приобретаем каждые 60 лет, в течение 60 лет проходят все возможные комбинации, и каждый год приобретает свое какое-то очень яркий характер, присущий только ему вот в этот рабжун. Рабжун — это вот эти 60 лет. Например, вот этот наступивший год, как вы знаете, это год огненный, красный. Огонь всегда красный, поэтому без разницы, если я говорю огненный, значит это красный. Не лошади, а коня, да, то есть не кобылы, а коня, то есть это мужской год. Это такое жесткое сочетание, как вы сами, наверное, ощущаете. И поэтому китайцы, например, считают, что в этот год рождаются очень непослушные дети. Последний раз такой год был в 1966 году, и говорят, что в этот год в Китае фиксировала самая низкая рождаемость, самые низкие демографические показатели, потому что никто не хочет рожать в этот год, потом учиться с этими детьми, которые вас не слушаются и так далее. Но я знаю, что у нас таких предубеждений в отношении года огня лошади нет, поэтому если кто-то планирует завести ребенка, я только за. Вот. Но год, конечно, будет очень характерным. Возможно, надо ожидать жаркое лето, да, потому что тут и огонь, и лошадь, да, и мужской, и энергия ян, да, все вместе. Но я предупреждаю, я не Зурхайши, я не знаю, это я так сказал просто, да, надо обращаться к профессионалам в этом смысле. Другая система, индийская система Калачакры. Калачакра — это такая тантрическая система, тайное учение. Я даже не буду ничего об этом говорить, потому что, во-первых, сам в этом деле профан, а во-вторых, просто не имею никакого, так сказать, права говорить о тайных учениях. Но тем не менее, просто скажу о том, что Калачакра, помимо того, что это тайная система, она еще и календарная система.
Потому что в основе учения Калачакры лежит идея о том, что мир делится на микрокосм и макрокосм. И то, что происходит с нами в нашем организме, в нашем теле, является прямым отражением того, что происходит в природе. Циклы, которые происходят в нашем теле, да, они синхронизируются с циклами в природе. Например, в Калачакре есть такое убеждение, что человек делает определенное количество дыханий в сутки, и это количество дыханий в сутки равняется количеству минут в году. Ну, то есть как бы природа, она отражает нас, а мы отражаем природу. Это очень красивая идея, красивая теория. И вот в Индии в X веке возникает система Калачакры. Считается, что в X веке она как бы завершает свое формирование. На самом деле она гораздо более древняя, и сам Будда Шакьямуни в свое время передал ее царю Шамбалы. Шамбал является как бы хранителем вот этой системы Калачакры. И вот эта Калачакра попадает в Тибет. В Тибете на ее основе формируется своя лунно-солнечная система. И она, в отличие от китайской, основывается не на наблюдениях астрономических за небесными телами, а она базируется на арифметике, на постоянном, скрупулезном, четком подсчете движения небесных светил. Да, то есть если древнекитайская система – это астрономическая система, система Калачакры – это математическая система. И вот наш Зурхай, по которому мы узнаем каждый год, когда у нас будет в этом году Сагалхан, он основан на математической системе. Но какие корни он связывает его с китайским календарем, так это то, что мы взяли у них весь этот зодиакальный цикл. Да? То есть таким образом индийскую и китайскую систему мы связали в единый тугой узел и сделали из него монгольский Зурхай. Да? Это очень интересно и символично, насколько мы такой перекресток миров. Вот, это как раз этот слайд об этом. Да. Но вот сама дата Сагалхана, она имеет в большей степени такое политическое значение, да, потому что это вам решать, когда вам праздновать. В конце зимы, в начале лета, в равноденствие или в солнцестояние, это вам решать. Вот Хубилай решил, давайте праздновать в конце зимы, и эту дату взяли в качестве отчета. Потому что по Калачакре, насколько я знаю, празднование, Новый год наступает в апреле, да, по древнекитайской системе, я уже говорил, это там 21-22 декабря. То есть они привязаны вот как раз к этому солнцестоянию, да, зимнему и солнечному. Вот. Едем дальше. Да, я уже об этом сказал, поэтому давайте я пропущу этот слайд. Но пару слов буквально о солнечном календаре. Мы, конечно, в повседневной жизни используем григорианский календарь, да, который корнями уходит в юлианский календарь. Он так назван по имени Юлия Цезаря. Григорианский календарь назван по имени одного из римских пап Григорий. И вот юлианский календарь, он тоже ведь, хотя он используется нами как такой светский календарь официальный, он же ведь тоже имел изначально вполне себе такое религиозное значение. Даже вот первый месяц, да, январь мы его называем, януарий, он происходит от названия одного из древнеримских божеств Януса. Янус имеет два лица. Одно из них глядит в прошлое, другое в будущее. Да? Это тоже такая идея циклического перехода. Вот. И он связан с политикой, потому что Юлий Цезарь приурочил празднование Нового года именно к 1 января, потому что это было время, когда избирали консулов в Римской республике. И таким образом мы видим, как вот религия и политика, они как бы всегда идут рука об руку, когда дело касается календаря. Теперь, что касается буддийского содержания, которое, конечно, определяется, во-первых, тем, что, как мы говорили, монгольский Зурхай основывается на Калачакре, но еще и с тем, что само празднование происходит по времени, совпадает, так скажем, с праздником совершения чудес Будды в Шравасти. Дело в том, что в жизни Будды был такой жизненный эпизод, когда он
пребывал в Шравасте, а там провел он очень много времени, это было его любимое место для проповеди. Однажды к нему приблизились тиртхики, я уже сегодня произносил это слово, вы помните, да, это такие противники буддийского учения, по всей видимости, последователи каких-то местных культов, которые пришли к нему и стали обвинять его в том, что он морочит людям голову, что он лжеучитель, что он ничего не стоит, что он обманывает людей. И вот Будда для того, чтобы продемонстрировать, сказать, превосходство, да, буддийского учения, он совершает целый ряд чудес. Он там взлетает, взмывает в воздух, левитирует, размножает свое тело на множество тел, да, изрыгает из себя воду, огонь и так далее. В общем, это была такая фантасмагория. Но вообще этот праздник посвящен, если так фигурально выразиться, праздник посвящен именно торжеству, да, такому триумфу буддийского учения. И праздник чудес Будды в Шравасе празднуется на 15-й день после наступления Сагалгана. Сагалган наступает, как вы знаете, вместе с новолунием, луны не видно еще, да. И вот на 15-й день луна достигает полнолуния. Вот в этот день мы празднуем вот это замечательное событие. В Лхасе в это время всегда проходило, и я думаю, проходит до сих пор, так называемый Великий молебен или манлам, посвященный именно этому событию. Раньше, еще до революции, буряты старались к этому времени попасть в Лхасу, чтобы воочию увидеть, что там происходит. Происходило там совершенно фантастическое зрелище, огромные толпы людей собирались в этом небольшом, в общем-то, городе Лхасе, да, в это время проходили молебны, проходили диспуты, самые престижные диспуты, монашеские диспуты, получить в это время степень гише давала вам приставку лхарамба, что означает, что вы защищали эту степень в Лхасе в период Великого молебна, Монлам Ченмо. И вот наш, скажем, всем вам известный, знаменитый Лхарамба Гише Агван Даржиев, вот как раз всегда был горд тем, что получил свою степень гише именно в этих условиях. Да. Это самые сложные диспуты проходят в это время в Лхасе. Сейчас, конечно, эта традиция сохраняется. В Индии тоже в период Манламу приурочиваются такие самые важные диспуты. А что происходит у нас? У нас, конечно, и до наступления Сагалгана за несколько дней, да, и после происходят многочисленные ритуально-обрядовые службы в датсанах. Например, всем вам известный ритуал Дугжуба, да, на который все стараются ходить, является таким ритуальным подношением сахюсаном. Это тантрийская практика. Само слово дугжуба означает 60 или шестидесятница, так скажем. Да? Я не знаю, почему шестидесятница. Есть разные теории, что у божества тантрийского идама Ваджрабхайрава 60 спутников, и им преподносится подношение, или что есть там 60 каких-то аспектов. Да? Я не знаю, не буду из себя строить здесь знатока. Но что мы, простые люди, знаем об этом обряде, это то, что в это время сжигается пирамида из масла и муки, извините за досадную опечатку, называемая сор, да? Символ очищения от кармических загрязнений. Но вот видите, красный цвет, да, я говорил об этом цикле красного и белого, и вот как раз красное ассоциируется вот с этой накопившимися кармическими загрязнениями. От всего этого нужно избавиться, очиститься. Вот это все символизируется сором. Но вы все знаете Битун, да, праздник, сочельник, праздник. Сочельник, наверное, нехорошо говорить, это все-таки христианская терминология. Не надо использовать, мешать между собой термины из разных религий. Но это тихий семейный вечер с обильным угощением. Некоторые, да, угощаются, некоторые, наоборот, держат пост в это время. Тут кто как, по-разному, я так понимаю, у людей это происходит. Вообще Новый год – это опасный переходный период. Считается, что это такое, как всегда, как сумеречное время, это время, когда активизируются разного рода демоны, да, и нужно
смотреть за собой, да, внимательно. Вы как бы переходите через реку, да, и это всегда опасно, в новый цикл. Собственно, поэтому мы просим Сахюсунов, в том числе ту самую синюю деву, да, Балдын-Хамо, чтобы она нас на этой переправе подстраховала, да, помогла, да и вообще просто в течение всего последующего года продолжала оказывать нам свое покровительство. Вот, но вот уже ближе к концу лекции поговорим о том, что в СССР праздник был в одно время запрещен. Не было какого-то определенного постановления Совета министров там, СССР там, или Бурятской АСР, да, о запрете. Просто это был такой неофициальный и довольно строгий запрет. Да. Если вы праздновали этот праздник публично и открыто, то у вас, скорее всего, будут проблемы в школе, на работе, по комсомольской или партийной линии. Да. И, в общем, праздник этот ушел, скажем так, в подполье, да, ушел из публичной сферы. В Монгольской Народной Республике его заменили светским днем скотовода. То есть прям праздновали Малчин-Дыр, да, был такой праздник, потому что понятно, что люди все равно будут праздновать. Но давайте наполним этот праздник таким другим светским содержанием. Это была излюбленная техника советских идеологов. Вы думаете, почему 1 мая так любили праздновать в советское время, да? Праздник весны и труда назывался, по-моему, этот праздник. Потому что это была Пасха, да, и надо было Пасху чем-то вытеснить. Пасху православные праздновали всегда очень, это был один из главных праздников. Почему Рождество было вытеснено Новым годом с кремлевскими курантами, салатом оливье, там, шампанским и так далее? Да? Потому что надо было отвлечь внимание людей от Рождества. Ведь елку ставили на Рождество, подарки дарили на Рождество. На елке мы знаем путеводная звезда, да, на ее вершине. Это глубокий символ для христианства. А подарки мы дарим друг другу, потому что вспоминаем дары волхвов, да, которые принесли младенцу Иисусу, значит, когда он только родился. Вот, ну, поскольку Сагалхан был региональным праздником, не так много людей его праздновало в масштабах страны, его просто запретили, да, никакой замены ему, насколько я знаю, не придумали. Но вот я когда в детский сад ходил, я помню, вообще ничего понятия не имел ни про какой Сагалхан, ни про какой Новый год, и мне какая-то девочка сказала: у нас сегодня в Бурят Новый год. Я очень удивился, как Новый год. Спросил, помню, у мамы, а что у нас Новый год? Она сказала, ну да, вообще-то как бы у нас Новый год. Но для меня тогда это так и осталось загадкой, что у нас какой-то еще есть отдельный Новый год. Вот. И вот в 1989 году, когда Советский Союз уже быстро и верно двигался к своему окончательному распаду, этот праздник впервые решили разрешить праздновать публично. А потом в 90-м году сделали его официальным праздником, и с тех пор это официальный праздник в Бурятии, нерабочий день у нас. Да? То есть он, в общем, занял свое первоначальное место, и вот теперь это, наверное, наш главный национальный праздник. Вот. Ну и в конце, да, на десерт, так скажем, да, вот эта вот знаменитая дискуссия Сагалаха, то есть Сагалаха это версия понятого Хамболамы. Вообще, само слово Сагалхан происходит, это от глагольное существительное, оно происходит от глагола Сагалаха. Да? Мы так и говорим там, ну, что собираешься делать с Сагалахом, да? Сагалахом где? Праздновать будем Сагалхан, да, то есть у этого слова нету такого одного перехода. Можно его перевести, типа там белить, очищать, но в русском языке просто нет такого слова, да, Сагалаха. Можно также перевести его как вход вот в этот новый белый цикл, да, то есть мы переходим в белый цикл. Отсюда белая пища, ритуальное обновление и так далее. Хамболама предложил очень изящную интерпретацию, да, что это перешаги. Я знаю, что изначально он вообще решил, что Сагалаха это Сага Аллаха, типа убивать время. Но поскольку это как звучит довольно неприятно, потом была эта версия переспорена в сторону Сага Аллаха, да, то есть перешагивать время. Это очень красивая версия на самом деле, потому что действительно мы перешагиваем в новый цикл, да, и в нем есть действительно глубокий смысл.
Но с точки зрения филологии, конечно, это скорее такая интерпретация относится скорее к такой народной этимологии. Да? Мы часто этим грешим, нам хочется, чтобы было так и сяк, да? Все как-то очень друг с другом резонировало. Но сагалган все-таки это очень древнее слово. Нельзя его просто вот так вот взять и отменить благодаря красивой версии, да? Какой бы то ни было красивой версии. Сагалган это все-таки действительно отглагольное существительное, которое характерно для бурятского языка. Поэтому, в общем, заканчивая свою лекцию, мне только остается пожелать вам всем, да, всего самого лучшего в наступившем году. И если у вас есть какие-то вопросы, я буду очень рад на них ответить. Еще раз предупреждаю, что я не Зурхайша и не, на самом деле, специалист-антрополог, да, в этом деле. В каком-то смысле профан. Просто перед этой выставкой я сам немножечко постарался устранить какие-то свои собственные заблуждения и невежества. Но, может быть, даже где-то в чем-то даже и еще вас и запутал. Не знаю. Да. Если что. Так, друзья, я тут возьму на себя роль модератора. У кого есть вопрос, вы можете поднять руку, я подойду с микрофоном. Здравствуйте, спасибо большое за очень интересную лекцию. Было совсем не скучно и очень интересно. У меня вопрос не связан, может быть, с Сагалганом. Я просто про вас не слышал до этого, но теперь впечатлен, и лекции, и то, что про вас пишут там в интернете. И мне говорили, что вы как-то связаны с Гарвардом. Можете рассказать, пожалуйста? Как вы связаны с Гарвардом? Вы? Да. Все, вопрос снимается. Так, друзья, еще вопросы? Можно про Оксфорд? Да. Хотел узнать немножко, может быть, вы сможете пролить свет, как у калмыков это сейчас? С калмыками, да, там такая история, действительно. Дело в том, что калмыки тоже празднуют Саган-Сар, да, они его празднуют. Но для них Саган-Сар просто стал праздником таким религиозным, да, связанным вот с чудесами Будды и так далее. Они просто сдвинули дату Нового года на декабрь, когда празднуется всеми тибето-монгольскими буддистскими традициями Гелук, празднуется день рождения и день нирваны Богдо Занхавы. Да? Вы все знаете, что Богдо Занхава – это основатель той школы буддизма, еще ее называют желтошапочной, да, которой мы все придерживаемся. Но, может быть, среди нас есть кто-то и придерживающийся как раз красношапочного буддизма. Да? Но вот Богдо Занхава – это такая очень крупная фигура для гелукпинцев. И да, они так решили. Потому что когда вы празднуете Новый год, это ваше дело. Это дело вашего общества, дело вашей республики, дело вашей страны. Вы можете его поставить куда угодно. Да? Петр I там решил, давайте праздновать его 1 января, как это делают все европейцы. Да? Поставили его 1 января, хотя тоже, по-моему, славяне его там в сентябре праздновали. Наурыз, например, да, это праздник среднеазиатский, центральноазиатский Новый год. Он из Персии вышел, праздник Нового года. Он празднуется 21-22 марта, и это фиксированная дата, потому что персы использовали солнечный календарь, очень точный, чрезвычайно точный, точнее, чем григорианский, точнее, чем календарь Хубилая, считается самый точный календарь. Это календарь персов. И этот календарь был разработан Омар Хайямом, да, которого мы все знаем как великолепного там поэта остроумного, да, автора остроумных таких стихотворений, которые мы часто произносим как тосты. А он, между прочим, был совершенно гениальным астрономом и математиком. Вот он разработал календарную систему, которая является до сих пор самой точной в мире. И вот Наурыз привязан к дню весеннего равноденствия. То есть каждый сам решает. Да. Так, поднимаем руки. Коля, спасибо большое за лекцию, но у меня сейчас смешанные чувства, амбивалентные, что делать нам, собственно. И вопрос еще в том, почему водку нельзя пить в Сагалган, знаешь ли ты?
Ну, водку, насколько я знаю, спиртную не употребляют в битудр, да? Да. Вот битудр это как раз, поскольку это последний год, вы находитесь уже вот прямо перед тем, как перепрыгнуть в новый цикл, это очень опасный день. Именно поэтому считается, что нужно провести его тихо, дома, в кругу семьи, не подвергать себя никаким испытаниям. Почему нельзя пить? Ну, потому что спиртное, потому что вы сейчас вот выпьете, пойдете искать приключения, а это опасный период. Да? Вот то, что случается в биту-удыр, может иметь фатальное значение для вашей жизни. Поэтому вот так. Ну вот некоторые люди постятся в это время, вообще ничего стараются не есть, и это тоже, я думаю, правильно, потому что вообще у нас, у буддистов, в отличие от православных, например, христиан или мусульман, у нас нету такого периода долгого поста, я имею в виду у светских людей, и рекомендуется пост каждый месяц вот в первые 15-30 дни, да, нужно, как бы вот эти дни считаются такими особыми, и нужно желательно поститься как бы вот в эти дни. Получается, пост, он как бы так распределен по всему году, да, вот, я уж не помню, почему я про пост договорил, но вот битудр, да, битудр, конечно, спиртное пить считается зашкварно, так скажу. Так, друзья. Неоднократно слышал в разных семьях о том, что бутылдыр там как встретишь, так и проведешь, иногда так говорили, да, что поэтому надо его проводить в усердной молитве, да, с утра, подношение божествам, держать себя в чистоте и так далее, что именно связывали, ну, там, неупотребление опьяняющих средств, ну, в том числе поэтому, да, вот, ну, как у нас некоторые интерпретируют, да. Спасибо за комментарий. Ну, друзья, еще последний вопрос. Я, кстати, хотел сказать вот, по поводу Гарварда, да, я хотел сказать, что действительно я никак не связан с Гарвардом, но я знаю, что у нас уже, по-моему, 2 наши студентки учатся там. Вот одна моя студентка в Бурятском государственном университете у меня училась, и сейчас она заканчивает там докторантуру, по-моему, в Гарвардском университете. То есть вот есть такие, да, Цыбжит Цыбенова, по-моему, ее фамилия. Цыбикова, да, Цыбикова, да, Цыбжит Цыбикова, да, она вот. Вы не знаете, защитилась она уже или нет еще? По-моему, должна была. А вот здесь даже? Вау, это вообще прям сюрприз. Дописывает работу свою, да. Да, она тибетолог, кстати, да. Ну, друзья, да, это уже можно вынести за рамки дискуссии. Вот, но на самом деле... Да. Или начать. Мне кажется, что это вот уже мы знаем наших будущих лекторов. Вот, но сегодня я еще раз тогда... Если есть еще вопросы, срочно поднимайте руки. Если вопросов нет, то я скажу, что на самом деле Колина лекция сегодня, она уже 4-я из 19, точнее уже из 20 лекций, записанных в рамках цикла «Сыну Эрдым». И вот я очень настойчиво рекомендую вам ознакомиться с предыдущими 3 лекциями Николая Владимировича, а также с лекциями всех остальных наших прекрасных спикеров, как минимум 2 я здесь вижу. Татьяна Анатольевна, она тоже очень, читала как минимум 2, по-моему, лекции, если не 3. И Александр Качаров здесь также с прекрасной лекцией о бурят-зурык и буддизме в искусстве Бурятии. А вот, я вижу еще один вопрос. Сейчас я подойду. У меня тут вопрос возник, то есть я слышал то, что у западных бурят, в основе у иркутских, есть свой Новый год, называется Бахроп. То есть с чем он связан? С русским праздником Покров или есть другое какое-то происхождение? Ну вот здесь, боюсь, я вам, наверное, вряд ли помогу. Вы действительно, я думаю, правильно предположили, что Покров здесь имеет... значение, скорее всего, это просто приурочен, точнее не так. Дата традиционного празднования Нового года у западных бурят, она просто, по всей видимости, была близка к дате покрова Святой Богородицы, да, очень известного
православного праздника. И в конце концов они как бы слились, да, в том числе и название, там одно другое вытеснило. Но это, да, это, кстати, очень важный момент о том, что мы знаем, что не все буряты являются буддистами, да, не все буряты последователи буддизма. Многие буряты сохранили верность там, вере, древней монгольской вере. Да. То, что мы, на мой взгляд, не совсем верно называем шаманизмом, потому что шаманизм — это такое очень одно направление внутри этой более такой широкой веры, где не обязательно фигура шамана играет там важную роль. Да. Но то, что у западных бурят эта дата и вообще эта традиция сохранилась, это прекрасно, и мне кажется, надо это всячески охранять и сохранять, и тоже как-то, не знаю, подумать о том, чтобы сделать это официальным днем, да, потому что в этом, собственно, богатство нашего народа, то, что мы совмещаем в себе так много разных культур, традиций, да, и буддизмом как бы наш бурятский мир отнюдь не исчерпывается, так вот скажем. Говорю это, причем я сам как человек, у которого папа восточный бурят, а мама кабанская бурятка. Сейчас, правда, и иркутские буряты стали активно праздновать Сагалган вот по этому календарю нынешнему, да, это тоже такое, так сказать, такое поветрие, потому что, ну, это уже такая общенациональная, общенародная, да, дата, и это как бы совершенно неудивительно, что вот все движется в эту сторону, да, в сторону такой унификации. Спасибо. Есть еще вопрос, да? Как раз хотел спросить касательно того, что является ли Сагалган для монгольских народов каким-то таким фактором объединения или каким-то проектом, который сближает разные монгольские народы. Просто там в Калмыкии так, да, там в Улан-Баторе, там, ну, в Монголии там иначе как-то и так далее. Но нет ли каких-то таких, ну, скажем, если взять там Штаты, я слышал, что там многие собираются на Сагалган, там, ну, как объединяться, да, там, вот. И какие-то есть ли тенденции к тому, что это может стать таким фактором объединения или сближения, как, ну, какой-то такой основой для всех монгольских народов? Или это все-таки так и останется, что каждый как хочет, так и празднует? Ну, в этом и есть ценность Сагалгана в том, что, да, у калмыков там получилось так, что они сдвинули свою дату, но все остальные монгольские народы ориентируются на монгольский Зурхай. Наши, например, Зурхаши, я знаю, всегда ждут прогнозов, гороскопов из Гандана, из Улан-Батора. Для них это самый главный авторитетный центр всего, что связано с астрологией и астрономией, да, исчисление дат и так далее. Поэтому, да, вы правы в том, что действительно праздник Сагалгана — это такой объединяющий праздник. Он у калмыков тоже есть. То, что они празднуют его в декабре, еще не означает, что они совершенно перестали праздновать Сагансар. Они его празднуют, да. Поэтому это как бы такая одна из культурных вех, которые нас, монгольские народы, вот в некое культурное единство скрепляет. Это точно так же, как вот я живу в Казахстане, там Наурыз празднуется по всей Центральной Азии. Они считают, что это их всех объединяет. И Таджикистан, и Кыргызстан, и Туркменистан, Узбекистан, и Казахстан, все празднуют Наурыз, все празднуют в одно время, и для них это прям, ну, чрезвычайно важный праздник, так же, как и для нас Сагалган. Ну что ж, друзья, я думаю, что время нашей дискуссии уже подходит к концу. В конце я снова в качестве рекламной паузы скажу, что помимо нашего публичного лектория, в котором есть уже 4 лекции, точнее, вот через несколько дней будет 4 лекции Николая Владимировича, обязательно обратите внимание еще и на все остальные наши видеоролики, видеоконтент, и особенно на серию больших интервью. Вот в ближайшие неделю-две выйдет большая беседа Николая Владимировича и Татьяны Анатольевны. Это будет во всех соцсетях, там будет очень интересная съемка. Ну, можете уже сейчас увидеть в подкасте ноябрьском с художником Зарикто Доржиевым. Это же, ну, вот вы поймете, как это будет выглядеть уже в антураже Музея истории, Ступы Сваямхо
и да, и фондах музея, да, это то, где никто никогда не бывает, и даже меня туда не пустили во время съемок. Поэтому вы увидите самые тайные места музея и узнаете очень много нового про наше с вами культурно-историческое наследие. Ну, публичный лекторий «Сыны Урдым», он будет продолжен обязательно, поэтому следите за нашими новостями, соцсетями и так далее. Ну и в конце я, конечно, должен сказать огромное спасибо нашему большому другу Николаю Владимировичу. Большое спасибо нашим партнерам, в коллективу Национального музея и, конечно, нашим московским, так скажем, друзьям уже, как мы без страха так уже совершенно говорим, то, что уже с 23-го года работаем с ВПРФ. Ну и также всем остальным партнерам и, конечно же, вам, кто нашел сегодня время прийти, послушать и узнать много нового про, казалось бы, очевидные вещи. Спасибо, приходите еще. Сейчас я поставлю музычку, можно ходить, включим свет. Здесь работают две выставки. Выставка, кстати, экспериментального плаката. Это тоже работа в рамках проекта. Наши горожане, дизайнеры разрабатывали большое количество сюжетов на тему нового фирменного стиля Национального музея. Поэтому вы можете ходить, фотографироваться, смотреть. Ну и, конечно же, в кулуарах можете общаться, фотографироваться с Николаем Владимировичем. Спасибо. Вот, есть у нас фото.